Всем привет! Меня зовут Света, и сегодня я расскажу, выплачивают ли все-таки детское пособие, если ребенок покидает страну. Первое, что вы должны знать, это насколько вы планируете уехать из Беларуси. Если ваша поездка не будет больше 2 месяцев, и при этом ребенок находился в Беларуси более 183 дней в году, то да, пособие будет выплачено вам в полном размере. Но если ребенок покинул страну сроком более чем на 2 месяца, то пособие выплачиваться не будет. Здесь тоже есть свои тонкости, о которых я расскажу далее. Смотрим. Итак, следующий нюанс, который я хотела бы разобрать, это как и когда, кому нужно сообщать о том, что ребенок покидает страну. Лучше всего сообщить заранее, то есть либо до вашего отъезда, либо не позднее 5 дней после того, как вы уехали, вашему работодателю, либо же напрямую в ФФЗ. Такое правило существует для того, чтобы понимать, когда прекратится выплата пособия. Так как если вы предупредите о выезде ребенка поздно, как, например, было и в моем случае, я попозже об этом расскажу, да, то выплата пособия будет прекращена с момента выезда ребенка за границу. А если вы предупредите заранее или не позже 5 дней после того, как ребенок выехал, то выплата будет продолжаться до 1 числа месяца, следующего за датой вашего выезда, да? То есть таким образом вы сохраните чуть на дольше вот это пособие. Вот. А если вы, например, так как я, предупредите работодателя либо ФЦ немножко позже, да, то в таком случае вам придется вернуть выплаченные вам деньги. То есть если вы, например, уехали, да, и там на 2 месяца не сообщали о том, что ребенок покинул страну, вы должны будете вернуть государству сумму пособия, которое уже было вам выплачено. Я, конечно, не бухгалтер, не юрист, лучше уточнять эту информацию у себя в бухгалтерии или напрямую в ФЗ, вот, но будьте готовы к тому, что выплатить придется. Лучше поэтому это сделать заранее, потому что бывали случаи, как минимум я читала о таком, да, что мамы получали штрафы, поэтому будьте внимательны. Кстати, номера положений и документы по срокам я оставлю по ссылке в описании. Можно будет пройти и почитать, как это все оформлено именно по законодательству Республики Беларусь. Поэтому прошу прочитать, если есть вопросы, задавайте в комментариях. Теперь расскажу подробнее конкретно о своей ситуации. То есть мы выехали за границу, и так получилось, что нам пришлось задержаться. То есть я уже понимала, что ребенок будет отсутствовать более 2 месяцев в Беларуси, и сообщила напрямую в свою бухгалтерию. Конкретно в моем случае необходимо было написать e-mail бухгалтерию о том, что такой-то ребенок такого-то числа покинул Республику Беларусь, прошу приостановить начисление пособия. Вот таким образом, да, и в моем случае, так как я уже говорила, я предупредила позже, поступления прекращаются днем выезда моего ребенка. Так как я сделала это позже, а начисления мне на карточку приходили, мне нужно было вернуть вот ту часть, получается, до выезда моего ребенка пособие, которое вот начислилось, да. В принципе, сделать это было несложно, бухгалтерия мне все объяснила, я перечислила средства на расчетный счет предприятия, вот, но опять-таки лучше проконсультироваться со своей бухгалтерией или с ФЗ. Я обращалась в бухгалтерию, потому что непосредственно мой работодатель перечисляет мне детское пособие на рабочую карточку. Даже если вы не сообщите, например, о том, что ребенок выехал за границу, данные эти все равно появятся у работодателя и в ФЗН, так как предоставляются, как я поняла, погранкомитетом 1 июля и 1 января. Да? И здесь есть исключение
для детей, которые выезжают за границу для получения медицинской помощи. Да? То есть тоже такие пункты прописаны в положении, можно об этом почитать подробнее. Но вот в качестве исключения таким деткам пособие будет выплачиваться все равно в полном объеме. И, конечно, если ребенок снова возвращается в Беларусь, пособие можно будет возобновить. Все, друзья, надеюсь, я все доходчиво объяснила, вам все было понятно. Если все-таки какие-то вопросы остались или у меня были неточности, пожалуйста, напишите мне об этом в комментариях, я буду рада ответить, пообщаться с вами, поделиться опытом, выслушать ваши истории. И, кстати, подписывайтесь на мой канал, и буду делиться другими историями, рассказывать немного о своей жизни. Переходите в Инстаграм, буду рада всех видеть. Большое спасибо и надеюсь до встречи. Всем пока!